Большой самолет. Море. Каспийское море. Говорят, пресное. Надо попробовать, соленое. Сейчас мы попробуем. Блин, по-моему, пресное. Летом надо ехать отдыхать сюда. Ну все, скоро здесь будет база отдыха. И дома тут, цены на дома, на землю вырастут, и все, Дагестан заживет. Ну, то есть, это место будет. Это место будет очень для туристов хорошее. В этом году, говорят, туристов было очень много. Четыре реактивных двигателя. Реактивных, наверное, я не знаю. 4 турбины. Или они топливо на керосине. Я не силен в авиационном строении. Стройка идет вовсю. Ну вот. Все, на этом все.